В целом, эволюции было предусмотрено и организовано исходное, исходный баланс угодий таким образом, что лес обеспечивал здесь надежность функционирования и развития всех составляющих биота степных ландшафтов. Потом, как это все происходило, 18-19 столетие, оно названо в истории нашего края периодом обычного экономически необходимого лесоистребления. Значит, за этот короткий, за эти два столетия лес был потреблен солеварением, углежением, строительство, торговлей и так далее, и так далее. А леса промышленность только еще подступала, она еще внесла свой лес чуть позже. Для нового мало но на наибольший ущерб степным лесам пронесло общественное христианское пользование этой, этой категории. Так называемые въезжие леса, то есть свободного доступа, были массово вырублены, и затравлены скотом до полного исчезновения. Наконец, 19 начала 20-го столетия лесные покровы его востока сократились в 5-6 раз, и с отчетом появившегося уже искусственного компонента лесистость была критической на уровне 4%. Причем для сравнения в Мариупольском уезде 0,68%. Здесь можно массу источников провести, по которым отчетливо видно как произошло остепнение значительных лесных площадей и образование на их месте кустарников травянистых ценозов и вторичных степей. Даже это было видно по резко изменившейся номенклатуре лесообразующих пород. В лесах резко возросли популяции груши, яблони лесной, вязов и так далее, и так далее. Степи Донеччина осваивались под земледелие со второй половины XVIII века. К его концу и в начале 19-го приазовские равнинные степи в первую очередь были колонизированы и в значительной мере распал. Чуть выше позволяла еще держать природный баланс, доминировавшая залежная система земледелий. К учреждению Докучаевской экспедиции 892 год она практически уже отошла в прошлое, и у нас образовались на тот период степи следующих категорий вторичные, кратковременные массово побывавшие в распашке, есть такие свидетельства с увеличением ежегодных запашек растет и количество неудобных дорожных земель. Попробовали вывоз. Не были еще на неудобных позициях, но уже измененные интенсивные пастбищей нагрузки. Надо иметь в виду, что в то время животноводство было и скотарство, это развито крайне и вторичные степи, образовавшиеся на месте бывших лесов по всей территории области, в том числе по южной части. Это в основном, скажем, в долине кальбиуса, упрощенные злаковые ассоциации лугового типа, в обезвесенных долинах реки, нищих широких балок. Хотел бы вам обратить ваше внимание, что именно вот здесь вот лежит сейчас главное богатство нашей степной зоны, это, собственно, Украина. Здесь, в долинах рек, и здесь, в, на днищах балок, сосредоточено от 3 до 4 метров чернозем Там счет идет на миллионы тонн. чем-то лет назад начинали даже разработку в Днепропетровской области с тем, чтобы возвращать его назад на склоновые земли. Но в целом, на начало 20-го столетия наши степные участки занимали еще 12-14 Территории. Естественно, что наиболее высокой сохранностью э, отличалась барочная степь, неудобная для агропользования. Вот с того момента началось компенсационное восстановление лесных покровов. А дисбаланс такой и сегодня еще. Сведено было около 350 тысяч гектаров леса, а введено повторно искусственно на начало, вот сейчас, на данный момент, примерно 160 тысяч га на этой территории, на территории Венецкого Треть из них, ну немного менее третья, это агролесоперативный комплекс, который разместили, рассеяли в центральной и южной части области. При восстановлении лесных покровов более половины искусственных массивных насаждений были смещены со своих коренных мест обитания. Однако, правда, есть примеры. Э -э та же сеть казенных степных образцовых лесничеств, начиная с Великой Анатолия, которые созданы на землях, где раньше леса не росли, и успешно созданы и успешно функционируют до настоящего времени. 50-е и 60-е годы, период массового лесоразведения. Здесь только частично привязали новые леса к урочищам баричных лесов, а преимущественно леса садились на так называемом милиофонде или неудобьях, как раз неприводных для агропользования. И надо еще иметь в виду, что в послевоенный период сельское хозяйство существенно нарастило свои площади за счет распашки пойменных и склоновых земель. Вот мы пришли к такому состоянию, когда сегодня фонд лесных насаждений Донеччины составляет немного более 200 тысяч гектаров, в том числе естественных лесов осталось у нас 45 тысяч гектаров. Из них 120 тысяч – это наша лесная отрасль владеет. Причем 25% из них уже находится в ПЗФ. Вообще ситуация с этим ПЗФ в степной зоне сегодня крайне парадоксальна. Например, в ПЗФ Донеччины на 75% построен на лесном компании. Степная область. Необходимость вовлечения целин и реструктуризации ПЗФ более чем очевидна. Средняя лесистость области 7,5%. По сельскохозяйственным землям э, лесистость 2,5%. Сельхозугодие 80%. Распаханность более 60, 63%. Четверть уже земель высокоэродирована и часть исключена из оборота и поевания. Вот тут на определенный момент я хотел бы обратить внимание. Существует категория земель высокоэродированных пашин, которая выведена и в поевание не включена. И опять же, бросили в земли запаса, резерва постоянного пользования советов, местных органов самоуправления. Ну, по крайней мере, у нас порядка 30-40 тысяч таких земель пошло, перешло в другую категорию. Вычленить сегодня целинные степи точно практически невозможно. Значит, я вел длительные консультации со специалистами Донецкого Бассада, там работает серьезная группа весьма высокого класса специалистов. Значит, использовал данные Донецкой ассоциации землеустроителей. Вот смотрите, ситуация у нас сегодня такая. Синокосы, пастбища, неудобья и прочее занимают у нас 12,4% территории. А степи настоящие степи, которые еще достаточно условно говоря настоящие степи, которые еще можно выделить, занимает у нас 5% площади области или 140 тысяч Вот это тот фрагмент, который немедленно нужно вытаскивать в заповедный фонд. Что в этом направлении делается? В Донецкой области уже с текущего года запланирована полная инвентаризация степей с оценкой со состояния, рабочие группы создаются, лесоводы там тоже будут участвовать. Кстати, мы участвовали и до этого. К созданию некоторых региональных ландшафтных парков и к постоянному мониторингу состояния лесная наука привлекается и за счет средств областного экологического фонда делает очень много для сохранения этих степей. Кстати, если говорить о видовом э, биоразнообразии, так сказать, то я могу сказать следующее. Ну, по крайней мере, под нашей личной защитой находятся некоторые участки э, ну, того же пиона Танкалевского. Вместе с, с руководителями степных заповедников помогаем и, и по другим популяциям. Но, но в то же время давайте, значит, и скрывать то, что в наших естественных лесах тоже сохранены определенные популяции. Это, и, скажем так, и рябчик русский, и рябчик малый, и аврум удлиненный и так далее, и так далее. Мы тоже знаем и тоже этим занимаемся. В общем, ситуация с тебями сегодня в регионе такова. Наиболее значимая охранная территория – Хомутовская степь с отделениями. Из новых поступлений – это региональные ландшафтные парки, созданные в последнее время. Кстати, они у вас там не все перечислены, вот в ваших списках. И резервы наши сегодня лежат на Донецком гряже, особенно в Миуском районе, на границе с Луганской областью Российской Федерации. Другое направление, где существуют громадные резервы, громадные, опять же, достаточно условно, но это большие резервы, это бассейн реки Берда, э, наш край области с переходом в Запорожскую область, там еще большие массивы воды степновой То есть у нас есть определенный сегмент целинных степей, за счет которых в первую очередь необходимо увеличивать ПЗ. Ну и в то же время признаем, что у нас 260 тысяч гектаров на территории области высокоэродированных земель, где и далее сегодня продолжается смещение черноземных почв, опускание их вниз в речные долины. Тем более, что сегодняшний режим пользования землями сельскохозяйственными, когда массово засевается подсолнечником на склоновых землях, не позволяет выезжать, более того, ускоряет все эти процессы. И будем откровенно говорить, и это утверждают ботаники, как и утверждают то, что степи сегодня находятся в депрессивном состоянии. Вот на этих участках первичные степные покровы восстановить не удастся. Либо это пройдут не десятилетия, а гораздо больше. Сейчас здесь эти участки высокородированные массово заселены так же, как и настоящие так называемые степи, карантинными адвентивными видами. Сегодня там аброзия, сегодня там циклохена, сегодня там ниже южнее э, череда и прочие-прочие-прочие виды, пронесенные человеком. Поэтому лесоразведение там у нас будет продолжаться, там оно целесообразно, те очаги нужно ликвидировать, хотя это из теории пока, так сказать, только фантазии. Но в то же время тот лесокультурный фонд, о котором я сейчас говорю, он отличается крайней сложностью лесорастительных условий равно как и другой резерв, существующий в регионе, это нарушенная промышленностью земли. Значит, поскольку выступающие передо мной уже отразили э, результаты такой трансформации степи, которые были известны уже на конец 19-го, на начало 20 века, останавливаться не буду, скажу только, что иссушение, опустынивание, сброс громаднейших объемов плодородных почв, это все факты, это все померено, доказано, все это существует. Тут нечего дискутировать, нет тем. Единственное, что хотел бы, может быть, немножко усилить, но мало известно, что но фактически на конец 19 столетия, на начало 20-го столетия в степи уже состоялась первая мощнейшая экологическая катастрофа. Это уже было. Это зафиксировано участниками Докучаевской экспедиции. Когда вылетели миллионы тонн плодородного грунта вследствие черных буд, явления вообще присущего для пустынных районов, когда засухи действующие в течение 10 лет привели к массовому недородам, исходу населения, голоду и так далее. И, так далее. и наверное, именно вот это окончательно утвердило в том, что без леса в степи обойтись невозможно. Значит, когда мы говорим об что получилось из нашей компании степного разведения, наверное, лучше все-таки оперировать цифрами. Значит, нам уже понятно давным-давно, и там, где им следует, там мы получаем настоящий лес, формулы успешного степного леса. Их выводили классики, потом мы их опробировали практикой, убедились, где нужно способны даже подкорректировать эти формулы. Но это, во-первых, мы должны держать на занятом лесом территории умеренно густой древостой с сомкнутым пологом насаждения сложной формы. А хозяйственная формула здесь абсолютно тоже понятна. Качественная агротехника. Вот там то, что нам показывают, там агротехники никакой. Ничего там нет. Там сразу вмешивались в э, естественный так сказать, фон, пытались туда внедрить, и там успеха не должно было быть. Так вот я могу сказать, что Степной лес изначально обладает достаточной жизнеспособностью, устойчивостью и долговечностью. Большинство даже искусственных степных насаждений после смыкания приобретают свойства активности и реактивности, то есть способности натурализоваться, самовозобновляться и саморасселяться. Все леса, кроме упрощенных объединенных монокультур, критических экотопов, это типичный фон, это сухие... И очень сухие суборы, сугрудки с малопрофильными дерново-щебнистыми почвами на песчаниках и сланцах, там, где вошли в петрофидную степи в период послевоенный, там действительно может идти процесс оцеления. Все остальные насаждения идут по пути натурализации. Я долго думал, какие вам примеры привести. Ну, я покажу вам там чуть ниже участки старовозрастных естественных лесов, которые сохранились на самых высоких каменистых позициях. Донецкого кряжа. Мы вам покажем участки насаждений немецких колонистов, которые в производных поколениях с 1820 года существуют до настоящего времени. Мы можем вам предъявить высококлассные, высокопродуктивные, эффективные и уже навсегда леса великонадольского типа, леса, скажем, нашего предприятия, до да леса Снежнянско-Торецкого региона, Глуховская дача и так далее, которые на 50% уже пересозданы. Мы можем предъявить из новейших примеров 20-летнего насаждения на рекультивированных землях, брошенных, разрушенных промышленностью, где сегодня уже идет натурализация этих лесов, и где сегодня идет под ними активный лесообразовательный процесс. Если говорить об эффектах, которые получены или достигнуты степными лесами, то, наверное, можно взять потолок. Это Великая Анадоль, дача, Варьупольская станция. Возрастной цикл в эффективном состоянии более 100 лет. Максимальная продуктивность 400-500 метров кубических на гектар плюс около 100 кубов промежуточно польз. Здесь произошла полная натурализация, здесь оформились классические типы леса. Но я хотел бы уберечь и людей, которые болеют за судьбу степи, оценивать эффективность леса только в его количественных, ресурсных или экономических параметрах. Это абсолютно неправильно. В первую очередь для нас важен экоресурсный эффект. Уже к среднему возрасту в степных насаждениях образуется 5-6 гектаров рабочей лесовой поверхности на гектаре лесной площади. Мы уже там получаем 8-9 тонн органического опада почвозащитный, почвообразовательный эффект, в том числе повышение содержания гумуса, увеличение мощности эмуссированного профиля останавливаться также не будут достаточно серьезнейших глубоких исследований. Просто две цифры. Последние наши замеры в районе размещения Великонадоля и Мариупольской станции. Запасы валового гумуса под лесом 600-650 тонн, на полях среди леса 500 тонн, на открытых полях не более 300 тонн. Это о чем-то говорит. Из углеродной роли проходим. Есть цифры, понятно, все работает все равно. Но для нас более важно то, что этот лес способен осадить от 30 до 70 тонн пыли. Что он способен произвести от 7 до 14 тонн кислорода. Гидроклиматический эффект доказан, останавливаться не будет. Значит, есть и прибавки урожая, есть и прибавки. Ну, в общем, все это выражается и измеряется. Это 15-30 процентов добавочной производительности аграрных и лесных культур Значит, конечно, значительная часть искусственных насаждений в степи менее продуктивна и эффективна по сравнению с теми протолочными данными, которые я вам провел. Но у нас, к сожалению, в регионе нет другой защитной следообразующей и экоресурсной системы. Функции и миссия степного леса древесным ресурсом не ограничиваются. Даже если мы будем иметь 2-3 гектара рабочей листовой поверхности, если он даже будет опущен на уровень подвесочно дустарникового там яруса и будет производить 4,5 тонн органической биомассы, для региона это крайне важно. Сегодня вот ситуация выглядит так. Экологическая безопасность региона создается лес. Для того чтобы вы представляли, как это выглядит, я вам скажу, что у нас сегодня площадь техногенно-селетебных территорий, промышленных агромиллиораций, агро в два раза превышает площадь лесов региона. В два раза. Сегодня речь идет на полном сегодня о том, какие территории вывести и назначить их в промзоны, потому что это дает определенные вот У нас прод э, безопасность и вообще функционирование агрокультуры обеспечивается только лес. Понятно, что экологическую сеть региона, которая уже как бы сформирована, разработана, тоже построили на лесном каркасе. А лесной каркас у нас на 70% искусственный. Воднобалансовый режим обеспечивает, э, но опять же, лес. Скажем, тот же Великодольский пример, 2,5 тысячи гектаров Великодольского лесничества плюс 500 гектаров нашего предприятия, он охватывает своим влиянием порядка 10 тысяч гектаров. Ну и какой лесистости мы в принципе можем говорить. Нормативно определена на уровне 12%. Особенности региона, я надеюсь, вам уже понятно. Здесь требуются и водосборные подходы, здесь требуется и рассредоточить насаждение, и, наверное, предельно точно попытаться их разместить в наиболее опасных местах, деградировать. Дифференцированно, конечно, нужно подходить. Это одно, один подход у нас на севере области, Второй подход в центре в Байрачной степи и другие. совершенно иной подход должен быть в южных равнинных в производственных степях. Поэтому мы понимаем, что никогда 25% не будет, как в том же промышленном уровне. Хотя это оптимальный вариант для такой постаграрной, и постиндустриальной территории. Но мы, очевидно, просчитываем, думаем, что реалистично можно достигнуть уровня 10%. Резервы есть я их назову И последнее. Вещи, которые вроде уже как заметили, но пока о которых мало говорят и мало знают. Сегодня э, на современном этапе эволюции лесных покровов в степях Юго Востока есть такая особенность, как активный лесообразовательный процесс. Понятно, что наиболее эффективно он работает в байлочной степени. Понятны причины в основном. Интенсификация этого процесса вызвана тем, что мы вывели значительные площади, граничащие с лесом в земле запаса или в природно-заповедный фонд. В последнем случае снята резкая хозяйственная нагрузка, резко снижается пирогенный факт. Вообще пастбищная нагрузка это главный бич естественного семенного возобновления лесобствования. Я еще застал тот период, когда в степных лесах стояли громадные гурты колхозного скота, и когда степные леса просматривались на высоту коровы, на всю, так сказать, глубину, сколько можно было видно. Кстати, сегодня этот фактор тоже практически снят в степях. Сегодня скотоводство в степях прекращено. Гуртов таких уже не осталось. В то же время степи сегодня разительно меняются, и они приобретают черты сельватного характера. На самом деле, естественное зарастание степей, брошенных сельхозугодий и промышленных пустырей носит гораздо большие масштабы, чем предполагается. Измерять мы этот процесс только начали, но уже понятно его прикладное значение для лесного хозяйства, для ПЗФ, а для лесистости региона в целом. Ну вот вам пример. Модельный природно-территориальный комплекс Территория регионального ландшафтного парка Донецкий пряж, в котором мы уже несколько лет работаем. Балансовый лесный фонд. 3266 гектаров, а новообразованные леса, это уже сомкнутые, сомкнутые молодняки, составляет 163 гектара. Возраст их не превышает 15 лет. И в общем-то прогрессивный лесообразовательный процесс здесь в тебе реализуется в двух направлениях. Во-первых, идет внутренняя сильматизация насаждений накопляется лесная среда, и насаждение строится по принципу плотной упаковки. Это стремление к наивысшей жизнеспособности и устойчивости. И идет запредельное влияние лесов на территорию. Так вот, в отношении внутренней цереватизации. В большинстве наших степных насаждений искусственных большинстве. Есть часть определенная, которая деградирует, частично оценивается, но все-таки она больше превращается в редкоствольники с густоразвитым подлесочно подростным ярусом. Значит, сериватизация запредельной в освоении леса степных просторов или любых других свободных экологических ниш, здесь есть два типа. Перед ними, конечно, существуют какие-то переходные варианты. Но первый, который, когда новообразование приурочено к функционирующим лесным массивам, с активной древесно кустарниковой растительностью, был описан более ста лет назад, только теперь он протекает в измененном формате. Вместо постепенного надвигания леса на степь своими опушками, кустарниковым валом, а потом внедрения лесных пород, это сегодня выглядит совершенно по-другому. Массово вселяются древесные породы вместе с кустарниками, очень активно и быстро захватывают прилегающие территории. Безусловно, здесь лесная растительность появляется во многих случаях в местах, где она крайне необходима и действенна. Зарастают яры, промоенные, эродированные, нарушенные земли со сбитой травянистой растительностью участки. Ну, минерализация нужна для того, чтобы лес усилился Но при этом у нас э, растительностью вселяется в петрофитные стебли, не только склоновые земли. Она вселяется и на купола, на, на плакорные территории. Значит, и этот механизм, она, она пока совершенно не ясен В данном случае уже э, стебль не подпадает под определение кустарниковая стебли здесь развивается, здесь не завершается процесс тем, что рассеянные обособленные группы или отдельные экземпляры фоновой растительности, которая всегда была в степи, а развивается дальше. Все то, что вселилось, стремится сомкнуться и занять полностью освоить под собой данную территорию. Значит, характерно, что возраст указанных новообразований не превышает 20 лет, и они способны распространяться на каменистые особи. Я еще на один момент обращаю внимание. Понимаете, когда мы рассеяли свой искусственный компонент, введенный на большую территорию, мы создали множество центров лесоразведения, лесораспространения. С определенного момента они вступили в фазу активного плодоношения и начали распространять свое влияние уже в виде оформленных лесных древесных кустарников каких-то новообразований на прилегающих территориях. До погрома в реактивном комплексе он уже успел расширить свою территорию в полтора раза за счет расширения своих Спасибо. Значит, мое предложение очень конкретное. Я думаю, через державное управление охраны навколочного природного средовища в первую очередь треба нам выделить те найценнейшие делянки и ввести их в природное Спасибо. Дякую. А теперь краткие я...